В преддверии Дня города в Доме молодежи пройдет мастер-класс по изготовлению новогодних украшений с символикой города Братска. В программу творческого мастер-класса войдет роспись елочных игрушек, а также изготовление новогодних украшений из картона, цветной бумаги, проволоки, ниток, бисера и других материалов. Участником новогодней мастерской может стать любой желающий. С собой необходимо принести кисточки, елочный шар без рисунка и воздушный шарик. На творческое мероприятие братчан ждут в Доме молодежи в Северном Артеке 11 декабря в 17 часов. Более подробную информацию можно получить в Центре молодежных инициатив по телефону 349 614.